Доказательства моего нарушения, когда я уже слышите или не слышу, конечно. Да, давайте на эвакуаторе, но сейчас сначала покажите видео доказательства моего нарушения. Я вам еще раз говорю, розгляд справа сейчас мы не проводим за нарушение правил дорожного движения. Сейчас мы рассматриваем дело за керование транспортным засобом в состоянии алкогольного опьянения. Хорошо. Меня слышите? Сейчас вы меня остановили за что? Вы сказали, то, что мне ехало что-то на багажнике, да? У меня на багажнике, не знаю, ехало что-то из них. У меня на багажнике, подтвердите то, что это... На самом деле это моя машина. Я же Сведите с Богом. Не, ну здесь же не видно пакет. подтверждение, что вы... Это сын моей подруги. Пацан хороший. Значит, смотрите, еще раз повторяю. Ведется видеофиксация, есть драгер. Вы готовы пройти на месте? Плюнь в дупу, Дима, плюнь, да они обломают. Причина сейчас... Если нихуя не покажут, мы сюда подаемся. Но вы могли полицейского водить не надо, вы его можете пройти или на месте, на таком драгер, или в наркоцентр. Готовы сейчас пройти? Я сейчас задал вопрос, да или нет? Вы меня остановили по причине... Вы меня слышали? Да или нет? Мама посоветует. Причины нет. Сейчас вы... Если там ничего не показывают, 500 баксов дают, у вас есть только? Мне показывают сразу видео нарушения, а потом мне только показывают причину того, за что меня останавливают. Ребята, если домой, Сейчас хорошо покажем. покажем. Хорошо, сертификат забрали. Что не подтягивает, это неправильно, ты же знаешь. Я сфотографирую.